В каждом доме был мир, добро, чтобы в каждом доме был достаток и изобилие. Желаю вам, не зря на погоду, хорошо провести время, получить удовольствие. Поэтому, я кажут на Украине, казать кому роду нема гороводов, потому и мы будем здесь жить и будем процветать. Всего хорошего, с праздником! почетных гостей нашего праздника. Народный депутат Украины Бригинец Александр Иванович. Директор акционерного общества Никертуть, депутат Горловского городского совета Ханин Михаил Иванович. Помощник народного депутата Украины Гончарова Анатолия Дмитриевича Бай Александра Ивановна. Руководитель ВОО Батьхишина в Горловке Токар Денис Михайлович. Руководитель фракции партии регионов Горловского городского совета Бондарь Наталья Ивановна. Тут виставляється Рігінець Олександр Іванович. Михайлович, Михайлович звичайно. Слава вам, слава Україні. Здорово. Ви знаєте, тільки що я от, е, рахував скільки років е, селу і згадав, що це ж 348. І потім згадавши номер мого депутатського посвідчення теж 348. І от як я міг не приїхати. Я був уже у вас, як може це мало хто знає, але я приїжджав сюди, дивився, милувався вашими краєвидами, був захоплений від вашої церкви, яку треба ще терміново добудовувати, околицями, але ще більше був я. Вражений планами вашого Вісьолкіна, який е розказав мені, що він хоче тут зробити. І я просто ну, захоплений від його ідеї, від того, що він е намагається розказати всій Україні про те, що тут в центрі Донбасу є село, яке значно старіше, ніж будь-які інші донецькі міста і села. І це дуже важливо для всієї іншої України. Може, для вас це не дуже важливо, але для нас там у Києві і далі. Дуже важливо, тому що ми повинні теж знати, що тут життя почалося не 100 років тому, коли знайшли вугілля, а значно значно раніше і це справжнє українське козацьке село. А чому козаки вибрали ваше село для того, щоб тут відпочивати і залічувати рани? Це абсолютно зрозуміло, тому що у вас дуже красива і дуже гарна місцина. Тут все. Зростворена для того, щоб тут відпочивати. Розумію, що вам доводиться тут працювати, вам доводиться тут жити, а не відпочивати. Я вам бажаю, щоб вам разом з вашим головою вдалися всі ваші чудові плани, щоб ваше життя ставало кращим. Я буду допомагати чим можу, тому що ми зареєстрували постанову Верховної Ради про святкування. У вас в 2015 році, 350-річчя вашого села на державному рівні. Я дуже думаю, що і місцева влада, і обласна рада, і центральна якось виділить на це якісь додаткові гроші І не тільки на фейерверк, а й на якісь е, інфраструктурні речі. Я бажаю, щоб у вас все було добре, і щоб плани вашого відсьолки здійснилися. Успіху вам і святом вам. Дякую. Ханіну Михайловичу. Дорогие близкие моему сердцу жители поселка, я потомственный казак. Мой дед защищал южные рубежи России в Чечне. Моя мать закончила свой жизненный путь вот здесь, совсем недалеко от этого места, где мы с вами находимся. И энергетика у меня казанская. Кто знает меня в городе, я всегда человек открытый, добрый, добрым людям и очень злой тем, кто мешает людям жить, в том числе и власти. У вас праздник сегодня. И прекрасно, что мотивом праздника, самой главной его целью есть, пробудить то, чтобы восстанавливать наши традиции. Потому что действительно без культуры без языка, без истории. Не может быть полноценного государства, не будет будущего. Хочу вам сказать, что инициатива народного депутата, чтобы здесь помочь всему, хотелось бы, чтобы она была не только принятия решения Верховной Рады, мы в Уварах беседовали, надо работать, чтобы власть центральная выделила сюда достаточные средства и для того, чтобы здесь и школу отремонтировать по-настоящему, и медицинские учреждения, и значит, наверное, восстановление храма. В городе очень много делается. Вы знаете, когда восстанавливаются храмы, всегда есть будущее и надежда, есть где можно прийти пообщаться с Богом. Думаю, что вот такое. Я знаю, что храм 150-летию не построишь, но начать его надо активно, как везде восстанавливаться храмы. Я думаю, что и состоятельные люди города Горловки помогут в этой части. И надо обращаться к другим, у кого душа лежит, к вере, к правде. Хочу вам пожелать и пообещать, что мы в местном городском совете нашем тоже будем заботиться о том, чтобы здесь лучше было и медицинское обеспечение. Потому что в городе на каждом квадратном метре уже аптеки есть и так далее. Я спросил у людей, которые здесь стоят, у вас аптека в центре есть? Нет. Нету. Нет. Значит, надо власти нашей. Вот здесь Наталья Ивановна присутствует, говорили, фракции. Надо, чтобы люди могли быстро. А я вам лично обещаю, как только аптека будет, достаточно средств выделю, чтобы вы могли пользоваться бесплатными лекарствами. Я, конечно, весь поселок не могу обеспечить, но на это выделю. И помогу, если надо будет здесь какое-то помещение там отремонтировать, потому что не, uh, это не позволяет сила этого делать. То есть, если мы вместе с вами сообща, если вы на каждый свой дом, в котором живете, и бережно будете относиться к тому, что, что у вас кроме дома имеется, мы сделаем поселок красивым и составной частью города. Мы должны сделать город без окраин. Я вам желаю крепкого здоровья, веры в поселковую голову и веры во власть. Стараться доказывать. Если не докажем, переизбирайте нас, потому что придут другие, сделают вам больше. Спасибо вам за внимание. Праздником! вам!